праздник есть у нас один. Этот праздник День мужчин, День защитников, солдат. Этот день пройдет парад. Мы увидим вертолеты, пушки, танки, самолеты. Мы пройдем военным шагом под большим красивым флагом. Почитаем поздравления, сядем к папе на колени. Много в армии мужчин, а как он один. Папа, вы самые лучшие на свете мужики. Папа у тебя какой? Большой. Большой? Да, высокий. Вот такой. Да? Мальчишки, будьте высокими, как мой папа. На горах высоких, на степном просторе. Охраняет нашу родину солдат. Он взлетает в небо, он уходит в море. Не страшны защитнику дождь и снегопад. Мой папа самый добрый, я ему желаю здоровья и счастья. Шелестят березы, распевают птицы, подрастают дети у родной страны. Скоро я в дозоре встану на границе, чтобы только мирные снись людям сны. Будьте самыми сильными, как мой папа. На площади Красной под небом Кремля цветы распустились среди февраля. Над площадью Красной цветные огни, лежат на погонах военных они. Вот падает с неба цветок голубой, для летчиков нас он самый родной. Зеленые в небе горят лепестки, они пограничникам нашим близки. Спускается синий цветок с облаков, как волны морские для всех моряков. Спускается красный малиновый цвет, над родиной мирный весенний букет. На площади Красной орудия бьют, Здесь армии нашей сегодня салют. Поздравляем всех пап и дедушек с 3 февраля. Дедушка мой, я хочу тебе пожелать, чтобы ты долго жил и нас радовал, защищал свою родину. Сегодня праздник для ребят, их пап и дедушек солдат. Мальчишек наших поздравляем, всегда быть смелыми желаем. пусть вас преграды не пугают, пусть сила вас не покидает, пусть все исполнятся мечты, здоровья, счастья, доброты. В России самые сильные парни. Я хочу поздравить моего дедушку, он самый лучший. Оставили школьную парту и в армию. Парни пошли. Вчера они были мальчишки, сегодня солдаты они. Научатся многому парни. Стрелять, бегать, прыгать, нырять. Но самое главное знание – защищать свою страну. Вернуться домой не мальчишки, мужчинами стали они. Скажу им большое спасибо, что мир для страны сберегли. Поздравляю вас, мужчины!